Всем привет, с вами Пашок Блашок. Сегодня будем проходить метель на все секретные концовки. Ё-моё. Я заболел и кушаю. Сегодня работа немного затянулась, Я вижу, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Это На вы улице была помните. метель, я шел и думал, как бы поскорее Да. Но ты не скоро вернешься домой. Потому что ты влип. На тебя вернуться напал домой. вонючий дед. Давай. Не понимаю, почему в начале этой катки Нужно убираться отсюда. нам все время лает собака. Блин, в последнее время вот тут вот лагает. Прямо очень сильно. Вот видите вот эти белые полосы? Ой. Так, тут молотка нет. И тут молотка нет. Вот тут молоток, да. Вот тут молоточек. Спрятался, я его нашел. И тебя я тоже нашел, часть кирки. Так. Куда это я пошел? Твою же мать! Кто это там шумит? У нас как будто сердце стучит. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так. Я не собираюсь этот код выводить. Вот так. Посмотрим рекламу. Посмотрим рекламу. Ё-моё, не обязательно смотреть. Просто посмотреть, потупить, послушайте меня. Все, врубаем. И бежим. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Не должен. А? Так, Просто погоди-ка. прохождение. А прохождение Что-то здесь не так. 3. Видимо, показалось. Да, 3 секретных концов. Всех 3 в одном видео. Дверь открыть. Легко не будет. Сейчас мы будем пытаться получить секретную маску кролика. Не говорите, что тут ручка от тисков. Ага. И не сказали, кстати. Погодите. А как тогда? Ну, ладно. Черт! Что это за шум? Нафиг отвертка. Ну если тут болторез, всё. Успеем? Успеем, должны успеть. Все, врубаем что-то. Сюда. Все успел. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, выходим. Водозером тут удачи. Мы должны получить секретную маску кролика. У меня она уже есть, так как я проходил эту штуку. Вот. А вы нет, поэтому у вас нету. Кстати, вот так делаем. Отвинчиваем, получаем вот это. И отвинчиваем кое-что другое. То есть вот это. И вот. Кто это там шумит? Так, все на месте. Вроде сов не на месте. Сов. Погодите, а где реально это? Ой. По-моему, что-то нельзя. Я, по-моему, дверь... Я дверь закрыл? Или я вообще не собирался дверь закрывать?
Или я затупил, как обычно? И сейчас кто открыл дверь? Так, погоди-ка. 100%. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Так, теперь отмычки у нас не будет. Она нам больше не нужна. Ржака. Вот блин, профессиональный игрок. И вот, ну вот это вот, блин, панель управления. Капец. Так, ладно. Ничего страшного, с кем не бывает. Давно засов на месте. Берем рычаг, делаем так, лифт включаем. Нет, нет. Какого черта? В главе Эмили? Ой, в главе Адель. Нету. Давай, давай, быстрее. Ну живо, открывай дверь. Ладно, ну не тупи. Не тупи, вылезай. Давай. Погнали. Фигач. Я сказал фигач. Ага! Где ты, черт возьми? Бежи. 7 запоминаем. Давай. Отлично. 7. Давай другая. 5. 7, 5. Пес с нами играется. Кстати, сюда можно? Можно? Что? Оборили? И даже свет можно. Душе включу. А вот тут должен быть электрогенератор. Провод висит в воздухе, но на самом деле он подключен к электрогенератору. Ладно, пес с нами играется. В голове с Юджином это изменится. 7-5. 7-5. Что там 7-5? 7-5. 750. Этот в шоке там стоит. И вводим в порядке получения цифр. Давай. Ну, давай, проходи. О, имба. И вот тут вот у вас маска кролика. У меня нет, потому что я ее уже забрал. Мы даже можем подойти к этому рыбаку-мужику. Чё, упустил меня, да? Эх ты, рыбак-маньяк. Идем куда-нибудь. Куда-нибудь сюда. Вон канализация. Нам туда. Так, 10 минут, и это только первый. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо... Ладно, тут будет быстрее. Минут за 7-8.
было время. Лом сказал нам пока. Нужно поскорее найти выход. Не парься. Шкафчик. У меня всегда пароль 538. У вас, чтобы это узнать, сейчас покажу, что нужно сделать. Твою же! А что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Ах ты тварь! Ага! Попалась! Ну, я немножечко забыл, что двойной шум в метеле запрещен. Так. Так. В общем, врубаете этот долбанный компрессор. Он идет, и вы просто смотрите на код. Нужно поскорее Он найти будет выход. на вот этой двери с другой стороны. И этот пароль, он у вас всегда один и тот же. Что я так проиграл-то, а? Инерция как-то включилась, эта микроволновка. Микроволновая печь. Так, для спецконцовки сейчас нужно действовать очень оперативно. А, нет! А что за шум? Так, бежим. Делаем так. Бежим. Забираем. Нужно вернуться обратно в камеру. Нет, пока что. Делаем так. Вы скажете, ты как не пройдешь игру, зачем ты это делаешь? Я скажу Надеюсь, вам, он ничего нет, не заметит. этот спаситель. То есть не мы будем кого-то спасать, а нас будут спасать. Вот. А именно будет спасать Макс. Ну или Алан. Это неизвестно. Так, Я придерживаюсь той погоди-ка. версии, что это Макс, который писал нам записку. Здесь Первый кто-то говорил. был? И сейчас он Алану или Максу понесет Ну, вроде все на инструментальный месте. ящик с рычагом. И Макс сможет свалить. И его в первой главе Алан около лифта не будет, потому что он сбежит. Он не умрет. Кстати, этот рыбак, по-моему, ниже, чем мы. Так, бежим ключами мы. Там не хватает предохранителя, я это знаю, поэтому ничего не буду там делать. Ножницы, кайф. Пусто. Кайф. Ведро есть. Вода тоже есть. Так. И бежим. Плюс маслянка. Минус бочка. Закрываем. Закрываем. И делаем вот это. А, нет! А что за черт?
эти двери не закрываем. Он их открыл специально. Это ловушка такая. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Давай, иди быстрее. Мне пишет то, что ты такой медленный. Вот издали он прям такой маленький, что просто жесть. А вблизи, когда он нас убивает, он слишком крупный. Бежим. Все закрываем. Да, точно. Делаем так. Твою же. Что за черт? Сейчас она будет нас. Это нам уже, кстати, и не нужно. Сейчас смотрите. Смотрите. Смотрите, смотрите. Кто это там Вы не шумит? верили? Вот. Это шумит Макс. Вызвал лифт. В главе Алан. Идет разбираться. Пошел. Похоже, я здесь не единственная жертва Мне этого нечем психа. заняться пока что, поэтому 6, 5, 2, 7. Как улика, да буду. А ну живо открывай дверь. Давайте. 6, 5, 2, 7. Ну, открыть. Давай, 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 давай. Все. Перекладываем и уходим. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Они будут проходить. Давай, давай. Ага! Где ты, черт возьми? И вместо фразы «будь ты проклят» он скажет фразу Ах ты тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай. Давай. Макс! Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас Вот. открою. Ага! Давай, бегом. Макс, давай! Спасибо. Вот он. Я уже думала, не выберусь отсюда. Ну ля. И бежим подальше от этого места. Он, кстати, может сказать, что прям чекается. Давай, пока никого нет. Вот так. Выходим в меню. Глава Южин. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и перейти. Раз, два. Ехать на неопределенное время. Тут тоже есть секретная концовка с Леой. Она будет идеалом. Все развивается вокруг комнаты идеала. Химичка. Так, сразу проверяем, где у нас капкан. Все, запомнил. Ага! Блин. Что за бред? Сделаю вид, что ничего не произошло. Интересно, а если я сейчас птицу будут двойной шоу? Ну, ради этого, А ну заткнись! этому нет. Я не буду подписывать. Блин. Хоть бы. Так, погоди-ка. Что
Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Все, пошел. Где? Вот же. Какого черта ты лаешь? Лучше. Так. Ржавый нож что-то не нашли. А ну заткнись! Ладно, идем. Так, погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Действительно. Вроде все на месте. Давай. Давай, быстрее, шевели жопой. У меня времени нет. Запись трудно сохраняется. Когда долго играю. Где-то. Ай. Так. Что за фигня? Нету? Нету. Да. Я думаю, что из этих ножа может быть. Точно. Я помню, это... Скажите, кто закрыл ее? Пока не можем попасть, но можем посмотреть. Оружие. Дерьмо. А ну заткнись! То есть Юджин и Белла это самое первое. Жертва маньяка. Так, Думаю, погоди-ка. что всех там оказались. Что-то здесь не так. С Эмили. А Вроде всё вторым на последним там очутился Алан и Адель. Какого черта ты лаешь? Не нужно. Не нужно. Очень как это долго. Компенсар. А ну заткнись! Маньяк, тебе надо иногда даже пошевелить попкой. Вот так. Двигаться быстрее. Ладно, если даже я что-то забыл, нас только лишь накажут. Убивать не стану. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Как мне раздражает, что это?
ушел. Стоп. Это круто. Это нужно. Кстати, а куда эта девушка что-то есть? Так, топор. Ящика. Смазка. Да? Смазка? Класс. Берем смазку и сдвигаем все как было. Что за хрень? Почему такие полосы? Что? Все сделано? Давайте. Добиваем и быстро делаем. Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Еле успел. Давай, быстрее! Даже если я что-то забыл, он нас не спамает, просто накажет. Он накажет своеобразно. Здесь он 6 Так, минут запрещен. погоди-ка. Что-то здесь не так. Давай. Ну, вроде все на месте. Если вам меньше 6 лет, то нельзя смотреть, как он меня будет. Как он меня будет наказывать. Так, давай. Все, ушел. Раз, два, три, пошел. Бежим. Раз. А какого черта ты лаешь? Так, я тут обыскиваю. Отличное место, чтобы спрятаться. Хоть бы он сейчас пошел. Мы не А ну заткнись! Хоть бы он сейчас пошел туда и сработал баг. Давай, туда, туда, туда. Налево. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Вот урод, а. Мне надо найти ключ, ручку. А ее нет, нет. Может быть, я плохо обыскал комнату. Хочу через... Тут вроде... Ага! Блин, уже 30 минут. Капец, как долго. Делается. Давай, всё. Берем стул. Прям дотянулся. Я на стуле, если что, стою. Не совсем на стуле. Давай, берись ты на этот стул, братский. Да, блин. Оставалось? Ничего, бывает. Я бой. Ну и чисто для меня я не буду посетовать.
можно ее и поставить. Отлично, такие нету лампочки. А так. Вот. Мы заговорили. Мы хотим особенную концовку, поэтому мы должны сделать один чпок. Берем эту отвертку. Это линии будущего. Отверток продукта. Мы тут все. И врубаем лифт. Так. Это что? Врубаем кассету. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки и заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, всеми людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. О, какого черта ты лаешь? Послушали, вдохновились и продолжаем. От уже готового. Я трус, не трус. А ну заткнись! Ну, пожалуйста, быстрее, шевели попкой своей аппетитной. Ты очень долго идешь. Ты в курсе? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не говори то, что плохо, то, что я тебе не даю. Вроде все на месте. Я думаю, он докопается до того, что я бы, конечно, не хочу поставить. Так, делаем так. Так, люк. И все, можем уже бежать. Вы спросите, от чего этот ключ? Вам отвечу. Вот это. Даже не пробуйте это взять, это не какая-то маска, это просто какая-то штука. Жаль, что нет такой механики, типа, прошелся по осколкам стекла, вот, типа, шарики, типа, жаль, нельзя наступить на них, разбить, а этот Фьюжн заорет, больно! Моя нога! О, какого черта ты лаешь? Раздавить шарик. Так, прячемся тут. Сейчас будет фразочка от Юджина. Фразочка от Юджина. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты как? Решил поиграть в прятки? Попался! Ладно. Вам не нужно смотреть, как я это все заново. Попытка номер 2. Давайте, давай, ну давай. Давай, ну давай.
Моя нога! Шум! Отличное место, чтобы спрятаться. Ждем. Я уверен. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай.